Здравствуйте. Перед вами программа Real Time Analyzer. Аудио. Да, Real Time Analyzer аудио. Но я скачал ее в интернете на требование ключей. Ну, пока временно можно попользоваться. Значит, это ноутбук. Нахожусь я на чердаке. Как видите, вот тут вестный потреб. Тут ничего не гудит, не шумит. А на программе по-прежнему, как и на моих там старых видео, та же самая проблема. Значит, вот показывает 20 Гц, доходит до 110 дБ. То есть вот я сейчас с вами разговариваю, и разговор тоже где-то 110 дБ. Микрофон находится на значительном удалении. Вон лежат наушники. То есть не надо писать в комментариях, что так там шумит компьютер. Компьютер новый, я не знаю, относительно новый. Он не шумит на 125 дБ. И отключено все, и питание, видите, нету. Значит, в прошлых видео я предполагал, что это шум, возникающий там, от харп там, или я уже даже не помню, что мы там было за видео. Сейчас свое мнение немножечко поменял. Когда прочитал книгу Владимира Пятибрата «Глубинная книга» и вспомнил об этом гуле. В своей книге Владимир Пятибрат рассказывает о так называемом небесном престоле, находящемся на Луне, а скорее в Луне. Луна, как вы знаете, повернута всегда одной стороной к Земле. Это аномальный спутник, об этом ученые тоже говорят. Вот, например, есть такая программа, не программа, а сайт «Фазы Луны». Сейчас мы откроем, я покажу. Очень интересно, я сейчас как бы отношусь к этому серьезно, более чувствительный, может быть, чем кто-то. Так, где же она тут? Вот тут как бы вот такая программка. Сегодня у нас, значит, дата, видите, 20, что ж он так отсвечивает. Сейчас поумнейший экран. О, веселей. 25.02.16. Значит, календарь фазы Луны. Вот у нас 25, да, сегодня. Видим, полнолуние. Когда полнолуние, всегда там плохо спят люди, там, у каждого свои там, как бы, проблемы. Как бы интересная такой закладочка, там, гороскопы, там такой, кто любит. Мне конкретно только фазы Луны. Я как бы предполагаю, что этот гул идет от Луны. Так как информацию, значит, что такое, что случилось? Что-то я нажал. Стоп. Перегрузить на программку. Старт. Вот она, да. Вот в тишине видите, как работает. Вот это такая тишина в Запорожской области. Не буду рассказывать конкретно, где я живу. В общем, Запорожская область, Украина. Поблизости нет у нас ни крупных предприятий никаких. Вышки, разве что мобильные. Вот эти для мобильных телефонов. Не знаю.
Гудит это все время, гул. Я слышу, он прямо в голове у меня. Ну, если это только в голове, то почему он тогда слышит компьютер его? Что еще можно сказать? Ну, в общем, пишите, только ж, ну, глупости только не пишите, чтобы время не тратить. Я ж хочу обсуждения. Может, кто-то еще слышит. Может, я не один такой больной на голову. Ну, картина, видите, как бы печальная. Я посмотрел по предельно допустимым нормам шумовым, то 110 это вообще-то практически смертельно. Может, это тут какой-то американский стандарт, я не знаю, специалисты, может, знают побольше. Ну, 115-110 децибел 20 герцовых, там, или 10 герцовых, практически за пределом слышания. То есть я же еще, может, что-то не слышу. Я там слышу, может быть, нормальный, может быть, максимум 15 герц. Дальше может быть еще страшнее, потому что, видите, какая перспектива. То есть идет какое-то реальное управление. Ну, тот, кто прочитал или прочитает книгу Пятибрата, ну, скажем, не все поймут. Женская половина населения практически отказывается ее читать. Есть причины. Ну, в общем, не знаю. Как-то так. Идет какое-то управление глобальное. То гудит, то не гудит. Вчера ночью зашел на чердак, включил, гула не было. Не, вернее, я его не слышал, а доходило до 100 где-то, ну поменьше как бы. Была гармоника еще на 60, на 50, то есть где-то 50, 60, 100, 120, как-то такая непонятная лесенка. Сейчас вот четко. Видите, какая ровная. Когда я не разговариваю, ну что, ну все, короче, до свидания.